говорю, давай через неделю. Он говорит, а я работаю до субботы. Я говорю, ну давай воскресенье. Секунду подумал, говорит, не, я ж, говорит, в воскресенье на выборы иду. Знаешь, как будто плакат увидел, что 14 сентября все идут на выборы. И сразу, да. Он, подожди. Что там? Давай Тему разбудим, это уже. Да Тёма и не спит, да, Тёма? Да? Тёма. Давай. Блин, слушай, объезжай, 3 часа ночи уже задрало. Да не говори уже, глаза смыкаются. Ребят, поехали, а? Что там такое? Ну поехали, ребят. Что это? Тёма, ты удачно проснулся! Башка отлетела! Ой, проснулись заодно. Не придумаешь, да? Мужик, спасибо. Мужик, спасибо, разбудил!